и песок. Заплутать бы. Займи место чашника-покровителя гармонии. Спаси то, что забрала война, и верни Ка-Ашимсу. Ка-Азиманди. Дай волю своему гневу. Покарай тех, кто спрятал ее. Ибо путь ее средь песков. Плечом к плечу они вознесутся навстречу бессмертным перьям. И призовут Ба, что скользит меж мирами. Взгляд у Бога открытый, прямой. Yeah.
Небо набежали тучи, и померкли звезды. Не погибнет и твоя Ка, ибо в тебе пылает великая сила. Нет ни одного бога среди звезд, что не имел бы спутника подле себя. Хочешь ясно? Трон помнит его промеж двух скипетров. Помнит, как благороден был его дух. Thank you.
помогаешь моему любимому обрести. Избранник Ра, его слуга уже идет к тебе, несет ярмо. Готовь клинок, чашник. Ветер крепчает. Нехорошо. Взгляд у Бога открытый, прямой. Тебе конец! На небо набежали тучи и померкли звезды. Жеребец смерти. Может ли живой седлать его? Thank you.
Проклятье! Придется чинить. Надеюсь, Сена цела. Мое небытие порадует его. Стану ли я мужчиной в его глазах? Как же мне одолеть этих чудовищ? Отец может велеть что угодно, но я не воин. Ты должен ловить скорпионов, мальчик. Что? Тоже будешь меня поучать? Извини. Я просто устал от споров с отцом. И от этих его испытаний. Я не хочу идти по его стопам, Нэп. Баек, ты хочешь выбрать сам. Расскажи, ради чего ты рискуешь жизнью? Чтобы стать мужчиной. Принять свое предназначение. Я ищу символы. Силы, защиты, власти. Ха, все это сказки и чепуха. Но ты не перечишь ему, хоть это и грозит забвением. Может, я помогу тебе? И кем тогда буду я? Трусом? Позором? А, нет. Это не единственный способ стать мужчиной. Мой сын знал бы это. Клянусь светом Ра, ты прав, Баек. Встретимся к северу отсюда. Кровь скорпиона. Могучий символ силы. Удалось? Ты добыл кровь? Страшно было. Бросить вызов опасному врагу, не зная, выживешь или умрешь.
Ты боек на слова. Думаешь? Я мечтаю однажды стать песцом. А твой отец знает? Могучий воитель. Наследник, ставший песцом, позор для него. Он хотел бы, чтобы ты был хорошим сыном. Что теперь нам предстоит? Добыть символ защиты. Мы должны выкрасть Ангх из пещер храбрых. Сочтут ли это святотатством в царстве мертвых? Я найду его и вернусь к тебе. Как добудешь его? Ищи меня у входа в пещеры. Хитрецы умрут от своего же. Он видит звезды. Синие, лазурные, бирюзовые. Пыль больше не застилает ему глаза. Тебе конец! Исидора навлекла на нас проклятие. Она пыталась оправдаться.
Эй! Дохни, парень! Небезопасно. Покройся с миром, крыса! Сбиться бы с пути. Я его вижу!
знак жизни и защиты. Ветер сильный. Такой маленький? Наверное, было непросто. Вокруг истошно кричали духи павших, да? А их ледяные пальцы сжимали твое горло? У тебя богатое воображение. Мое благословение и проклятие. Что будет после испытаний? Я поговорю с отцом. Но станет ли он слушать? Будь настойчив и силен. Он поймет. Осталось только заполучить бороду со статуей фараона. Ты найдешь ее в пустыне. Символ могущества борода? С бородой вчерашний мальчик становится мужчиной. Буду ждать тебя у святилища Харсиси. Солдаты Рамзеса.
Он милосерден. Его химсуд свободна. Она упала с небес на жаркий песок. Я одержал победу и наполнил каждую частицу своей красотой. И высокое небо, и земля. Все это в твоих руках. Позволь же своей бессмертной Ка упокоиться. Ветер сильный. Ух.
кости бога земли задрожат. Две двери горизонта распахнутся, откроются затвор, и взгляду предстанет он на своем троне. Заплутать бы. За шакала есть барака. Говорят, сила мужчины в его бороде. А я дал айсбрить свою. Что отец Сетны будет с этим делать? Рамзес Великий, хранитель гармонии и равновесия. Отец здесь. Но я не пойду за тобой. Свой путь я выберу сам. С тобой, мой сын. Ты не лев, что ведет за собой стадо овец, Баек. Но их судьбы выковываются в твоем пламени. Обрети покой. Thank you.
Поднимается ветер и песок. Нет ни одного бога среди звезд, что не имел бы спутника подле себя. Хочешь, я стану твоим спутником? Вестник мира, воин Кадеш, я здесь, чтобы помочь тебе! Yeah.
Пусть Ра вечно хранит тебя и твоих любимых, Байк. В одиночку его не достичь. Меня не пустят. Когда мы выполним свой долг, вы снова уснете рядом с юным царем.
Ты воровал? Осквернял? Грабил ли мертвых? Богов? Был неумерен в еде и возлиянии? Прелюбодействовал? Вернял. Грабил ли мертвых? Богов? Был неумерен в еде и возлиянии? Прелюбодействовал? Ты пришел, слуга Тота.
Ты брат Раи? Ранафер? Знал ли я тебя при жизни? Твоя сестра сделала амулет. Его украли у тебя. Я пришел вернуть его. Анубис позволил тебе пройти? Подарок сестры защитит меня даже тут? Не знаю, как и благодарить. Благополучия тебе и света, Ранафер. Нет, нет!